Это «Сирена». Громкие ЧП за неделю и страшная правда из жизни города. Мы уложимся ровно в 7 минут. Засекайте. Совесть на дороге не валяется. Двое пострадавших госпитализированы в Кировскую ЦРБ. Водитель разбил машину в ДТП, а покалеченных пассажиров бросил прямо на дороге. Приняла огонь на себя. Наблюдался выход дыма в одном из окон 5-го этажа. Удалось ли хоть кому-то уцелеть после страшного пожара в пятиэтажке на Минской? И игра в бутылочку. Следователи раскрыли грабеж средь бела дня по одной только улике. Не справился с управлением и вылетел в кювет. Обычное ДТП, подумают многие. Однако в этой истории есть одно веское «но». Хладнокровное, я бы даже сказала, жестокое поведение водителя. История одного безразличия сначала взбудоражила весь город, а потом и соцсети. Виновник аварии бросил пострадавших прямо на дороге. На месте происшествия побывала Мария Бересневич. Утро 17 января. Трасса. Житель Бобруйска с двумя спутницами ехал в город. Но из-за сложных погодных условий молодой человек не справился с управлением и съехал в кювет. Когда он понял, что произошло, испугался ответственности и решил высадить пассажирок прямо на дороге. А сам скрылся. Пострадавших бобруйчанок подобрал мимо проезжающий водитель. Там поступило сообщение в Кировский РОВД, что на автодороге Кировск-Жилище совершено механическое ДТП, и двое пострадавших госпитализированы в Кировскую ЦРБ. В больнице сообщили, у обеих женщин закрытый перелом позвоночника. Пострадавшие дали правоохранителям наводку, рассказали все, что знали о водителе и марке машины. По всему району объявили план перехват. Госавтоинспекторы разослали ориентировку на черный «Мерседес». Успешная поисковая операция закончилась уже через 1,5 часа в деревне Ясный лес. Именно на этом заброшенном подворье сотрудники районного ГАИ обнаружили тот самый автомобиль, который подходил по приметам розыска. После таких ДТП водитель не всегда хочет в город, потому что знает, что там все видно и людно. Сотрудники госавтоинспекции, зная психологию таких водителей, в буквальном смысле прочесывали все дома в округе трассы. Бобруйчанину скрыться не удалось. Но благодаря помощи коллег Бобруйского РОВД установлено местонахождение и автомобиля, и сотрудниками уголовного розыска установлен водитель. Сейчас правоохранители проводят проверку. Горе-водителю грозит штраф или лишение свободы. Мария Бересневич, Дмитрий Шевцов, Бобруйск, 360. И это, увы, далеко не единственное происшествие на дорогах города. Только за эту неделю в сводках оперативников появилось еще 2 печальных эпизода. Вот первый. Днем 17 января водитель «Фольксвагена» на Октябрьской сбил девушку. Та переходила дорогу по нерегулируемому пешеходному переходу. Похожее ДТП случилось и несколькими днями позже. На этот раз на Орджоникидзе женщина под колеса иномарки угодила прямо на перекрестке. В обеих случаях, в дорожно-транспортных происшествиях, пешеходам причинены телесные повреждения, с которыми они госпитализированы в травматологическое отделение центральной больницы. Сейчас правоохранители, как это обычно бывает, проводят проверку. А госавтоинспекция еще раз просит водителей быть предельно внимательными на дорогах, тем более в экстремальных метеоусловиях. У сотрудников МЧС неделя выдалась поспокойнее. Впрочем, спасателям сидеть сложа руки тоже не пришлось. На Минской прямо вот в этой пятиэтажке загорелась квартира. Когда спасатели прибыли на место ЧП, из окна 5-го этажа уже вовсю валили клубы едкого дыма. Пожарным понадобилось несколько минут, чтобы потушить огонь. К счастью, в момент возгорания самого хозяина дома не было. Весь огонь на себя взяла его гостья. Пожарные нашли женщину на полу, где та пряталась от огня. В результате она с отравлением продуктами горения доставлена была в учреждение здравоохранения. Наиболее вероятная, со слов специалистов, причина пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. В огне пострадала мебель, обуглен паркет, закопчены потолок и стены. Украл, выпил в тюрьму. В Бобруйске средь бела дня ограбили женщину. Дерзкое преступление произошло 15 января. Прямо возле обменного пункта на Батова неизвестный выхватил у пострадавшей сумку. В ней, как выяснится позже, оказалось 550 белорусских рублей. На место происшествия тут же выехали правоохранители. Женщина подробно описала внешность грабителя, но главной зацепкой в деле стала обычная бутылка. В момент преступления она была в руках нападавшего. Эксперту хватило буквально несколько минут, чтобы найти улику с отпечатком и дать ход делу. Оценка очень высокая сотруднику, потому что границы осмотра были расширены. Благодаря профессиональным действиям было раскрыто это преступление. История, к слову, уже получила свое продолжение. По словам правоохранителей, подозреваемый задержан. Правда, своей вины первое время тот не признавал. Позже отпираться было некуда. Грабителя опознала потерпевшая. Мужчине может светить до 6 лет тюрьмы. Это была «Сирена». Больше новостей на нашем сайте в интернете и в соцсетях. Я Кристина Ариянц. Увидимся через неделю.